Эй, родившиеся в 3000-м, удивительные умы. Археологи ваши отыщут, где мы жили, что строили мы. Археологи ваши осмотрят все до мелочи, все подряд. Снимут ржавчину, ретушь смоют, сладковатый лак растворят. Пыль сметут движением нежным и откроются до конца очень древние, окаменевшие наши песенные сердца. Да, мы камни в фундаментах ваших плотин. Ход истории точен и необратим. Но опять мы встаем из дымящихся лет. Мы живые, как совесть, простые, как хлеб, молодые, как самая ранняя рань. Мы не верили в ад, мы плевали на рай, мы смеялись над Богом, сами были богами. И планета гудела у нас под ногами. Сомневались мы, да, тосковали мы, да. Еще называли свои города именами любимых. И жизнь торопя, открывали себя, утверждали себя. Слушайте, товарищи потомки, агитатора горлана главаря. Заглуша поэзии потоки, я шагну через лирические томики, как живой с живыми говоря. Я к вам приду в коммунистическое далеко не так, как песенно-есенинский правитель. Мой стих дойдет через хребты веков и через головы поэтов и правительств. Мой стих дойдет, но он дойдет не так, не как стрела в амурно-лировой охоте, не как доходит к нумизмату стершийся пятак, и не как свет умерших звезд доходит. Мой стих трудом громаду лет прорвет и явится весомо, грубо, зримо, как в наши дни вошел водопровод, сработанный еще рабами Рима. Мне наплевать на бронзы многопудие, мне наплевать на мраморную слизь, сочтемся славою. Ведь мы свои же люди. Пускай нам общим памятником будет построенный в боях социализм.
что вы, рожденные трудом, о вас пройдет из рода в роды хвала. Вы пулей и штыком ковчег построили свободы. Куда ни зринулся удар руки рабочей, пробегая через торцовый тротуар, кто восклицает, умирая, коммуна близко. На стенах, пропахших краской газетной, декреты плещут. Смерть и страх по подворотням незаметно толкутся, как биржевики, бормочут, ссорятся и ноют. Торцы трещат, броневики, сокрытые сиреной, воют. Там закипает и гудит случайный бой. Матрос огромный в огне и грохоте стоит среди камней под пушкой темной. Летейщик, приложив щеку, целясь к морозному прикладу и защищая баррикаду, трамвай разбитый на боку. Гремя доспехами стальными, ведь в саже копоти и дыме катится броневик. Пора игру окончить. Нет пощады всем слабым духам. До утра огнем гремели баррикады. А в небе, над толпой военной, с высокой крыши в дождь и мрак, простой и необыкновенный, течет и плещет красный флаг. Черный вечер, белый снег, ветер, ветер, на ногах не стоит человек. Ветер, ветер, на всем Божьем свете. Завивает ветер белый снежок, под снежком ледок, скользко, тяжко, всякий ходок скользит, ах, бедняжка. Гуляет ветер, порхает снег, идут 12 человек. Винтовок черные ремни, кругом огни, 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 кругом огни, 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 а плеч ружейные ремни. Революционный, держите шаг, неугомонный не дремлет враг. Ах ты, горе горькое, сладкое житье, рваное пальтишко, австрийское ружье. Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем. Мировой пожар в крови, Господи, благослови. Шаг держи, революционный, близок враг неугомонный. Вперед! Вперед, вперед, рабочий народ. Thank you.
Итак, начинается песня о ветре. О ветре, обутым в солдатские гетры, о гетрах, идущих дорогой войны, о войнах, которым стихи не нужны. Широки просторы, луна, синь, тугими затворами патроны вдвинь, месяц комиссарит, обходя посты, железная дорога за полверсты, рельсы разворочены, мать честна, поперек дороги лежит сосна, дозоры в норы, связь за бугры, то ли человек шуршит, то ли рысь. Эх, зашумело, загремело, зашурганило, из винтовки, из нареза меня ранило. Ты прости, прости, прощай, прощевай пока, а покуда обещай не беречь бока, не ныть, не болеть, никого не жалеть, пулеметные дорожки расстеливать, беляков у сосны расстреливать. Катятся звезды к алмазу алмаз. В кипарисовых рощах ветер затих. Винтовка, подсумок, противогаз и хлеба фунт на троих. Тонким кружевом голубым туман обвил виноградный сад. Четвертый год мы ночей не спим. Нас голод глодал, и огонь, и дым. Но приказу верен солдат. Красным полкам за капканом капкан. Захлебнулся штык, приклад пополам. На шее свищет аркан. За море, за горы, за звезды спор. Каждый шаг наш и не наш. Волкодавы крылатые бросились с гор. Живыми мостами мостят Сиваш. Но мертвые, прежде чем упасть, делают шаг вперед. Ни гранате, ни пули сегодня власть. И не нам отступать черед. За нами ведь дети без глаз, без ног. Дети большой беды, за нами города на обломках дорог, где ни хлеба, ни огня, ни воды, за горами же солнце и отдых, и рай. Пусть это мираж, все равно, когда тысячи крикнули слово «Отдай!», урагана сильней оно. И когда луна за облака покатилась, как рыбий глаз, по сломанным, рыжим от крови штыкам, солнце сошло на нас. Я снова тебя, комсомол, узнаю, беглец, позабывший домой возвратиться. Бессонный бродяга, веселый в бою, застенчивый чуточку перед партийцем. Забудем атаки, походы забудем. Друзья, начинается новая эра. Глухая труба наступающих будин призывно над городом загудела. Я по собственному велению, сердцу в верности поклянясь, говорю о Владимире Ленине. И о том, что главное в нас. Вот уже, разгибаясь под ношей, вырывается мир из тьмы. Начинаются горы с подножий. Начинаемся с Ленина мы.
Мы жили в палатке с зеленым оконцем, промытой дождями, просушенной солнцем. Дожгли у дверей золотые костры на рыжих каменьях магнитной горы. Мы жили в палатке, как ветер походный. Постели пустели на белом восходе, буры рокотали до звездной поры в нетронутых рудах магнитной горы. Под зимним брезентом в студеных постелях мы жили и стыли, дружили и пели, чтоб нам подымать золотые костры невиданной славы магнитной горы. Чтоб громкий на версты и теплый на ощупь, как солнце, желанный в походные ночи, на тысячи створок окошки раскрыл невиданный город магнитной горы. Нас утро встречает прохладой, нас ветром встречает река, кудрявая, что ж ты не рада веселому пению гудка? И радость поет, не скончая, и песня навстречу идет, и люди смеются, встречая, и встречное солнце встает. Бригада нас встретит работой, и ты улыбнешься друзьям, с которыми труд и забота, и встречный, и жизнь пополам. Такою прекрасную речью о правде своей заяви. Мы жизни выходим навстречу, навстречу труду и любви. Не спи, вставай, кудрявая, в цехах звеня страна встает со славою навстречу дня. Горячая и бравая бодрит меня, страна встает со славою навстречу дня. За Нарвскую заставою в громах, в огнях страна встает со славою навстречу дня. Любить грешно ль, кудрявая, когда звеня страна встает со славою навстречу дня. Зацелована, околдована, с ветром в поле когда-то венчана, вся ты словно в оковы закована, драгоценная моя женщина, не веселая, не печальная, словно с темного неба сошедшая, ты и песнь моя обручальная, и звезда моя сумасшедшая. Я склонюсь над твоими коленями, обниму их с неистовой силою и словами, и стихотвореньями обожгу тебя горькую милую. Отвори мне лицо полуночное, дай войти в эти очи тяжелые, в эти черные брови восточные, в эти руки твои полуголые. Что прибавится, не убавится, что не сбудется, позабудется. Что ж ты плачешь, моя красавица? Или это мне только чудится? Своей любви, перебирая даты, я не могу представить одного, что мне чужое ты была когда-то, и о тебе не знал я ничего. Какие бы ни миновали сроки, и сколько б я ни исходил у земли, мне вновь и вновь благословлять дороги, что нас с тобою к встрече привели. Да сбудется любовь, пронизанная светом, звенящая над веком. Да здравствует любовь, которой все дано и муки, и горения, которая давно перешагнула время, перенеслась в порыве в грядущие земли. Не мы ее открыли, не мы изобрели, но все равно смотри, судьбою становясь, она застигла нас, она застигла вас.
Да сбудется любовь, пронизанная светом, звенящая над веком. Да здравствует любовь, которой все дано, и муки, и горенье, которая давно перешагнула время. Да сбудется любовь, пронизанная светом. Последнем берегу человечества и над мертвую землей солнце медное. С океана дует ветер мертвый медленно, и проклятия становятся нелепыми. На земле отныне ничего не было. Эйнштейна не было, и не было Байрона. И дождей не было, и не было сполохов. И грамматики, и лувра, и пороха. И никто не сохранит в людской памяти, что такое бог нищий на паперти, что такое поцелуй влажный трепетный. И не будет ни спасителей, ни спасшихся. Что я? Ночь длинна и черна. До того черна, что можно испачкаться, если руку протянуть из окна. Вы, счастливые, живущие в трехтысячном, хоть на миг себе представить должны, как в 20 веке грозное, притихшее человечество глядит в лицо войны. Послушайте, все ли вы вспомните? Так ли вы вспомните? Ведь если сегодняшний день вам увидеть охота, поймите, что значит 4 взорвавшихся года, 4 зимы и 4 задымленных лета, где жмых вместо хлеба, белесый пожар вместо света. А как это так, закипает вода в пулемете? Поймете, а сумрачный голос по радио нами оставлен. Представите. Поймете, что значит страна круговой обороны? А как это выглядит,
тонкий листок похоронный, тяжелый, как оторопь, вечным морозом по коже. Мы разными были, а вот умирали похожи. Роковые, роковые, военные и фронтовые, где извещения похоронные и перестуки эшелонные, гудят накатанные рельсы просторно, холодно, высоко, и погорельцы, погорельцы кочуют с запада к востоку. А это я на полустанке, в своей замурзанной ушанке, где звездочка неуставная, а вырезанная из банки. Да, это я на белом свете, худой, веселый и задорный. И у меня табак в кисете, и у меня мундштук наборный. И я с девчонкой балагурю, и больше нужного хромаю, и пайку надвое ломаю, и все на свете понимаю. Как это было? Как совпало? Война, беда, мечта и юность. И это все в меня запало, и лишь потом во мне очнулось. Сороковые, роковые, свинцовые, пороховые, война гуляет по России, а мы такие молодые. Жди меня, я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грудь желтые дожди, жди, когда снегами тут, жди, когда жара, жди, когда других не ждут, позабыв вчера, жди, когда из дальних мест писем не придет, жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет, повезло, не понять не ждавшим им, как из-под огня ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Ты сейчас далеко-далеко, между нами снега и снега. До тебя мне дойти нелегко, а до смерти четыре шага. Пой, гармоника, вьюги назло, заплутавшее счастье зови. Мне в холодной землянке тепло от моей негасимой любви. Ну, поскольку о награде речь опять зашла, друзья, то уже не шутки ради кое-что добавлю я. Как-то в госпитале было.
День лежу, лежу другой. Кто-то смотрит мне в затылок. Погляжу, а то герой. Сам собой сказать, мальчишка, недолеток, стригунок. И мутит меня мыслишка. Вот он смог, а я не смог. Разговор идет меж нами, и спроси с первых слов, вы откуда родом сами? Не из наших ли краев? Смотрит он, а вы откуда? Отвечаю так и так, дескать, сам смоленский буду. Может, думаю, земляк. Аж привстал герой. Ну что вы, что вы? Скинул головой, я как раз из-под Тамбова. И потрогал орден свой. И умолкнул. И, похоже, подчеркнуть хотел он мне, что таких, как он, не может быть в смоленской стране. Что уж так они вовеки различают с места, что у них ручьи и реки, и сама земля не та, и лужайки, и пригорки, и козявки, и жуки. И куды ты, Васька Теркин, лезешь с дура в земляки? Так ли нет, сказать не знаю. Только мне от мысли той сторона моя родная показалась сиротой, сиротинкой, что не видно на народе, на кругу. Так мне стало вдруг обидно. Рассказать вам не могу. Это так, что я не гордый по характеру, но все ж. Вот теперь, когда я орден нацеплю, скажу я, врешь. Мы в землячество не лезем, есть у нас свои края. Ты Тамбовской, будь любезен, а Смоленской, от он, я не какой-нибудь там Энской, безымянный корешок, а действительно Смоленской, как дразнили нас, рожок. Не кичусь родным я краем, но пройди весь белый свет, кто в рожки тебе сыграет так, как наш Смоленской дед? Заведет, задует сивая лихая борода. Ты куда, моя красивая? Ты куда идешь? Куда? И ведет, ведет, заяривает. Право, что без слов, со слезою выговаривает. Радость и любовь. И за ту одну старинную, за музыку рожок, в край родной, дорогу длинную. 100 раз бы я прошел. Мне не надо, братцы, ордена. Мне слава не нужна. А нужна больна мне родина, родная страна. Как он? Что тот дед удалый? За чертою вдалеке. Теркин, Теркин, генералу на одной давай ноге. Без штанов и гимнастерки. Генералу не пойдешь. Приросла к спине, не стронешь. Теркин, сроку 5 минут. Ничего, с земли не сгонят. Дальше фронта не пошлют. Я убит под Оржевом в безымянном болоте, в 5-й роте. На левом, при жестоком налете. Я не слышал разрыва, я не видел той вспышки, будто в пропасть, с обрыва, и ни дна, ни покрышки. И во всем этом мире, до конца его дней, ни петлички, ни лычки с гимнастерки моей. Я, где корни слепые ищут корма во тьме, я, где с облачком пыли ходит рожь на холме. Я, где крик петушиный на заре по росе. Я, где ваши машины воздух рвут на шоссе. Где травинка к травинке, речка травы придет. Там, куда на поминки, даже мать не придет. Его зарыли в шар земной, а был он лишь солдат. Всего друзья солдат простой, без званий и наград. Как мавзолей ему земля на 1 000 000 веков, и звездные пути пылят вокруг него с боков. На рыжих скатах тучи спят, метелицы метут, тяжелые грома гремят, ветра разбег берут. Thank you.
Прислушайтесь, добрые люди 30 века. Над нашей планетой послевоенные ветры. Уже зацветают огнем опаленные степи. Вы знаете, как это страшно, голодные дети. А что это значит, дожди навалились не кстати? Представите? А как это выглядит ватник, пошитый по моде? Поймете? Базар, базар, торговки базлали. Сахарин фасованный, целебная махра. Чего только не было на этом базаре. Особенно, если воскресенье с утра. Продам шинель навехонькую, сам бы носил, жалко. Брусничная настоечка, лекарство от невзгод. А ну, кому шанги, румяные шанги? А вот чудо-мыло, а вот костыль-самоход. Прыгающий мячик детишкам на забаву. Валенки, валенки на любой мороз. Продавал ругательство за полтинник пару. Чернявый, хриповатый, безногий матрос. Имеются ушанки, 3 кило ворсу. Налетай, служивый, цена пустяк. А у вас, дедуся, а у меня фокусы. Что еще за новость? Как это? Вот так. Мальчишка замерзший, как громом поражен, вдруг спросил: дедушка, продай мне фокус, чтоб в конце фокуса папа пришел. Старик беспомощно пожал плечами. Цвела победными лозунгами щербатая стена. Люди оглянулись. Люди замолчали. Кончилась, кончилась, кончилась война. Кончилась, кончилась, кончилась война. Нам не речи хвалебные, нам не лавры нужны, не цветы под ногами нам, пришедшим с войны. Нет, не это нам надо, чтоб ступила нога на хлебные степи, на цветные луга. Не жалейте, не жалуйте отдыхом нас, мы совсем не устали, нам в дорогу как раз. Не глядите на нас с умилением, не удивляйтесь живым. Жили мы на войне, нам не отдыха надо и не тишины. Не ласкайте нас званием участник войны. Нам трудом обновить ордена и почет. Жажда трудной работы нам ладони сечет. Мы окопами землю изрыли. Пора нам точить лемехи и водить трактора. Нам пора звоноружья на звон топора. По свист пуль, на шипенье пилы и пера. Ты прости меня, милая, ты мне жить помоги. Сам шинель я повешу, сам сниму сапоги. Сам тебя поведу, где дома и гроза, пальцы в плету, и глазами в глаза я вернулся к тебе. Но кольцо твоих рук ни замок, ни венок, ни спасительный круг. Расползаются слухи, будто лава из Этны. В моду входят узкие брюки, в моду входят поэты. Как встречают их, Боже, мода, что ты наделала? В зале зрителей больше, чем поклонниц у тенора. В зале зрителей больше, чем поклонниц у тенора.
дерево, буря несомая, парящая, словно совсем невесомая, подставила ветру зеленую грудь и хочет ветвями небес досягнуть. Поломаны ветки, они загрубели, ломота ветвям отдохнуть не дает, но дерево знает, покуда пределе, доколе работает, дотоле живет. Я поднимаю, словно с суки, кулаки, вот две трудовых и свободных руки. Я вызов от имени рук принимаю свободных. Дороже всего им свобода пахать и выращивать, сеять и жать, и хлеба ломоть, на ладони держать свободно взращенного вольным народом. Пусть птицы садятся на руки мои, ища в них защиты от бури и града. Рассветное солнце обнять они рады. Пусть свищут и щелкают в них соловьи. О, руки мои, как песчинки в горе, как малые капли в большом океане, как тонкие лучики в красной заре, и вы сопричастны любому деянию. Нет в мире лугов, где бы я не косил, морских берегов, где б тюки не носил, завода, где б я не сверлил и не резал, то гулкую медь, то чугун и железо. Годятся тяжелые руки мои для каждого нашего правого дела, чтоб красное знамя нести сквозь бои, вытаскивать раненых из-под обстрела, и хлеб замесить, и цветы поливать, и черным асфальтом шоссе покрывать, и выстроить прочно, и выстрелить метко, и выпустить птицу на волю из клетки. Мне руки нужны, чтоб кровавую руку врага, уже поднятую, задержать, и верную руку товарища друга сердечно и сильно по-братски пожать. Их две у меня, и я обе отдам. И сотням, пожалуй, хватило бы дела заводам и пашням, лесам и садам, родимой земле без конца и предела. Мы противники тусклого, мы приучены к шире, самовара ли тульского или ТУ-104. Затаенно по-русски быстриною блестят широченные русла в миллион киловатт. В этом блещущем крае отрицатели мглы мы не ГЭС открываем, открываем миры. И стоят возле клуба, описав полукруг, Магелланы, Колумбы из Коломн и Калуг. Судят веско, не робко, что там твой эрудит? Обалдела Европа, в объективы глядит. И сверкают, как слитки, лица крепких ребят белозубой улыбкой в миллиард киловатт. Вот наступило однажды весеннее утро. Был парень, одетый в скафандр, и ракета на старте. Представите, а как он смеялся в своем невесомом полете. Поймете? И город был полон улыбками, криком, распевами. О, как это сложно быть первым. Самыми первыми. Человек в космосе, человек в
космосе. Звездолет вырвался с неземной скоростью. У него в корпусе каждый винт в целости. Человек в космосе – это пик смелости. Не на звон золота, а за мир истинный. В пустоту холода он глядит пристально. Он глядит молодо, человек в космосе. Светит серп с молотом на его компасе. Больше нет робости перед тьмой вечною, больше нет пропасти за тропой млечною. Наверху ждут еще, мир планет светится, скоро им в будущем человек встретится. Из сопла проблески в свет слились полностью, как желты тропики, как белы полюсы. Океан выложен чешуей синею, а Кавказ выложен вековым инеем. Человек в космосе – это смерть косности, это жизнь каждому с молодой жаждою, это путь радугой в голубой области, это мир надолго на земном глобусе. Я пишу письмо в 30-й век. Просто, без особенных подробностей. Слышу, размахнулся человек. Эй, приятель, не помри от скромности. Фантазируй, мы таких видали. Взялся удивлять, так удивляй. Но зачем в 30-й? Можно дальше? Что уж ты стесняешься? Валяй в 500-й, в 1000-й. Я не знаю. Так-то, парень, надо разобраться самому. Твой эпистолярный жанр забавен, только он не нужен никому. Только он никем не будет понят. Ты об этом думал, человек? Я пишу, и некогда мне спорить. Я пишу письмо в 30-й век.